Просто засунь ему ночью в рот носок, и он перестанет храпеть. В смысле, это работает? Нет, конечно, хорошо, что ты уточнила. Советую не верить вам всему, что рассказывают в интернете, но мне верить можно. Да ему уже 40, ну безнадега, буду в берушах, значит, спать. По данным научных исследований, 20% храпящих имеют остановки дыхания во сне. Это меня уже пугает. И правильно, потому что сердечная мышца, головной мозг и все внутренние органы недополучают питания. Плюс организм в таком случае не попадает в фазу глубокого сна, а значит, он не восстанавливается и не отдыхает. Ну вот почему с утра он такой уставший, без энергии. Вот именно, поэтому начинаем с упражнений для постановки языка в домик, тем самым улучшаем качество своей жизни. А если ты на меня уже подписан, то знаешь, как ставить язык в домик из моего гайда.